Карантинное затишье, видимо, полностью подошло к концу. Многочисленные милицейские патрули, которые в период комендантского часа и строгого режима самоизоляции осуществляли тотальный контроль за порядком в городе, видно все реже и реже. А ведь в те несколько недель столица, как сообщили блюстители порядка, практически забыла, что такое преступность. Но республика вернулась к привычному образу жизни. И начались ДТП да прочие инциденты. В минувшие выходные вечером в субботу 6 июня в центре Бишкека жители многоквартирного дома пережили настоящий стресс. Хорошо, что обошлось без жертв. Мужчина на своем автомобиле, заехав во внутренний двор их дома, сносил все на своем пути. Один дебошир и так много разрушений. Вот тут капитальное строение, это такое заграждение металлическое, и сами створки фактически железные, вывернуты, если вы можете видеть, с корнем. Таким образом, водитель на черном лэнд-крузере пытался выехать из двора частного дома по улице Тагалока-Малдо. А это все, что осталось от будки охранника, который попытался задержать и призвать к ответственности мужчину на черном лэнд-крузере за совершенное им хулиганство. Но реакция оказалась более чем агрессивная. Водитель на своей же машине попытался трижды въехать в эту будку, а потом еще и вышел и напал на охранника с кулаками. Узнать, как все случилось из первых уст, нам не удалось. Сотрудник поста охраны, с которым все это приключилось, в субботу еще не был на работе. После случившегося он написал заявление в милицию с просьбой принять меры в отношении неизвестного драчуна. Заезжает в ворота этот, во двор, на сильной скорости, и перед заездом он снес ворота. Ну, я пошел, как охрана, я должен, обязан, и подошел до него, хотел объяснить, что творишь. Подошел, он уходит, домаган, пьяный. Я не стал с ним драться, он ушел. Ну, я пришел себе в будку, посидел там, и сижу, он выезжает обратно со двора с такой скоростью и прямой заехал. Я выскочил с машины, успел выскочить. 60-летнему мужчине, можно сказать, повезло дважды. Когда водитель черного джипа врезался в конструкцию, его внутри не было. Он в этот момент успел выскочить. А еще, когда злоумышленник вышел из машины, чтобы начать драться, напал не на него, а на сотрудника службы безопасности, расположенной рядом кофейни. Но тот умело от кулаков уворачивался. Движения дебошира были неловкими, неуклюжими. Несмотря на то, что хулиган крупного телосложения, нанести каких-то серьезных травм никому не сумел. По словам жителей, этот человек не проживает в указанном доме и даже в него не заходил. Некоторые информационные сайты со ссылкой на Управление обеспечения безопасности дорожного движения столицы сообщили, что водитель незадолго до этого совершил ДТП. Жильцы дома тоже об этом рассказали. Они полагают, что в их дворе мужчина пытался спрятаться. Сегодня на въезде во двор дежурит другой охранник. Один раз или несколько раз въехал? Три раза разворачивался? Да. Специально. Гражданин ТМ обратился с письменным заявлением о принятии мер в отношении малознакомого мужчины азиатской внешности по имени Че, который примерно в 17-15 часов дня на большой скорости заехал во двор дома и снес шлагбаум, после чего вышел из автомашины марки Toyota Land Cruiser и начал выражаться нецензурными словами в отношении охранника ТМ. Далее, сев в свою автомашину, несколько раз протаранил пост охраны жилого многоэтажного дома. Данный факт был зарегистрирован в РПП УВД Первомайского района и начато досудебное производство по статье 266 «Хулиганство». Но на этом история не закончилась. Мужчина сел в уже разбитую машину и скрылся с места. Поймать хулигана удалось далеко за пределами города. Была и погоня, и стрельба. Гнаться за ним пришлось почти до Бомского ущелья, а остановить только близ села Автодорожное с привлечением сотрудников органов внутренних дел Токмака и Кемина. Одних из постов, находящихся вблизи города Токмак, инспектора заметили, что едет черная машина, именно Land Cruiser 200. Наши инспектора хотели остановить, но так как водитель не подчинился, он проехал дальше на большой скорости. После чего инспектора наши заподозрили неладное, начали преследовать. Водитель не реагировал на все требования. Пришлось применить табельное оружие, выстрелом в воздух, а также и выстрелом по задним колесам. При осмотре салона в машине обнаружено было газовый пистолет с 2 патронами, а также нож. Также вот это все было приобщено к делу.
Мужчина, как отмечают правоохранители, в нетрезвом состоянии представлял опасность, находясь за рулем. Несся на большой скорости, создавая аварийную ситуацию, не желая подчиняться инспекторам. Но кроме всего прочего, он был еще и вооружен. Однако при задержании ни нож, ни газовый пистолет он не применил. Сотрудники органов сразу же сделали освидетельствование на алкоголь. В данное время водитель находится в ИВС города Бишкек, а машина на штрафстоянке в Кемине. Ствол варки, ствол авайлала. Какое наказание в итоге получит этот гражданин, станет известно после завершения следствия и суда. Главное, чтобы ответственность наступила, и случай стал показательным. По данным милиции, мужчина нигде временно не работает. Других подробностей о его личности не сообщается. Подобная история в городе произошла полгода назад. В конце октября прошлого года также 60-летнего охранника жилого комплекса на Южной магистрали избил молодой человек. В одном из заведений в этом жилом квадрате он со своими друзьями отмечал день рождения сына. Громкие нетрезвые речи продолжились на парковке. Охранник сначала сделал замечание им по этому поводу, а после заметил, что мужчины додумали справить нужду прямо возле машины. Снова пристыдил. Сначала парни вроде было покинули двор, но потом вернулись. Из-за своей нотации охранник получил тяжелые травмы. В отношении 28-летнего мужчины, который, как выяснилось, какое-то время работал в патрульно-постовой службе Ошской областной милиции, тогда возбудили уголовное дело по статье хулиганства. Объявили его даже в розыск. Итог этого инцидента – стороны пришли к примирению.